Приветствую вас на канале Carpe Diem Литва. Если за последние дни заходили в свои корзины на Тему, Алиэкспресс или Shein, то наверняка заметили там новую, довольно ощутимую строчку «Импортные сборы». У многих при виде итоговой суммы началась легкая паника. В чатах и комментариях сейчас полная неразбериха. Кто-то считает это внутренними наценками сайтов, кто-то пытается раздувать корзину до 150 евро, надеясь обойти систему. Стоп, паника! Давайте выдохнем и разберемся. Сегодня мы спокойно по полочкам разложим официальные документы Еврокомиссии, проверим математику на примере моей реальной корзины и выясним, как теперь покупать, чтобы не переплачивать лишнего. Начнем с главного. Это не сбой в приложении и не личная инициатива Литвы. С 1 июля 2026 года на всей территории Евросоюза вступил в силу новый регламент Совета ЕС. Согласно этому документу, Европа полностью отменила многолетнюю льготу, по которой посылки стоимостью до 150 евро освобождались от таможенных пошлин. Зачем это сделано? Европейские власти открыто заявляют, это шаг для борьбы с демпингом и наплывом дешевых товаров со стороны азиатских гигантов. Новые правила – это долгосрочная мера, которая будет действовать с 1 июля 2026 года до 1 июля 2028 года. И под этот удар попали абсолютно все зарубежные площадки. Неважно, заказываете ли вы на Тему, выбираете одежду на Shein или ищете гаджеты на Алиэкспресс. Правила едины для всех. А теперь давайте разберем конкретные ситуации и поймем, как эта система работает на практике. Миф 1. Я сделала заказ на 150 евро. Почему сбор все равно начисляется? Люди путают старые правила и новые. Раньше 150 евро были лимитом освобождения от пошлин. Теперь фиксированный сбор взимается с любой суммы, начиная с 1 евро. Более того, если стоимость вещи превысит 150 евро, то поверх фиксированного сбору наложится еще и классическая процентная пошлина. Миф 2. Почему сбор капает на каждый товар? Официально Евросоюз ввел фиксированный сбор – 3 евро за каждую таможенную категорию товара. По европейской классификации это ПИК. Посмотрите на мою корзину. У меня здесь 6 товаров на сумму 26 евро 87 центов. Импортный сбор составляет 21 евро 78 центов. Если мы разделим 21,78 на 6, получится ровно 3 евро 63 цента за каждую вещь. Откуда взялись 63 цента? Это НДС Литвы 21%, который накручивается поверх сбора. Ловушка кодов. Окончательное слово за таможней. В новостях справедливо пишет, что последнее слово всегда останется за таможней страны. Именно инспектор на границе решает, под какой код классифицировать вещь. Если вы берете две абсолютно одинаковые футболки, это одна категория, и сбор должен быть один. Но если одна футболка хлопковая, а вторая из полиэстера, для таможни это разные коды, а значит и двойной сбор. Маркетплейсы вроде Тему не могут предугадать решение каждого инспектора, поэтому их алгоритмы перестраховываются в корзине и автоматически начисляют по 3 евро 63 центов буквально на каждую отдельную позицию, чтобы избежать штрафов от ЕС. Значит ли это, что про заказы из Китая можно забыть? Нет, просто нужно менять стратегию покупок. Вот 3 главных решения.
Первое. Группируйте товары строго внутри одной карточки. Если вам нужно несколько базовых вещей, например, маек или носков, не собирайте их по разным продавцам. Зайдите к одному продавцу, откройте одну карточку и выберите количество, просто меняя цвета или размеры внутри одного заказа. Так система распознает это как одну таможенную категорию, и вы заплатите сбор 3 евро 63 цента один раз за всю пачку. Второе. Осторожнее с локальными складами. На маркетплейсах появилась зеленая плашка «Локально» или «Отправка из ЕС». С одной стороны, импортного сбора на них нет. Но давайте посмотрим на цены. Вот скриншот обычных зонтов напрямую из Китая. Они стоят по 3-5 евро. А вот точно такие же зонты, но с пометкой «Локально». Тут ценник взлетает до 9, 11, а то и 16 евро. Цена выше в 2-3 раза. Платформы уже заложили все таможенные издержки и хранение в Европе прямо в стоимость товара. Третье. Включайте чистую математику. Возвращаемся к нашим зонтам. Если мы заказываем один зонт напрямую из Китая за 4 евро и платим импортный сбор 3 евро 63 цента, на выходе мы получаем 7 евро 63 цента. А на местном складе такой же зонт стоит минимум 9 евро 68 центов. Вывод. Даже с учетом новых сборов, заказывать уникальные, крупные или одиночные вещи напрямую из Китая все равно часто остается выгоднее, чем брать их с локального европейского склада или в магазинах Литвы с их наценками. Правила игры изменились, но паниковать не стоит. Мы просто уходим от хаотичных покупок копеечной мелочи к осознанным и укрупненным заказам. Расскажите в комментариях, какой сбор вам уже успело насчитать приложение и перешли ли вы на локальные склады. И не забудьте подписаться на канал Carpe Diem Литва, чтобы первыми узнавать о местных законах и правилах без лишней бюрократии. Берегите свои кошельки и до встречи!